Здравствуйте всем, на связи Иван Кондратьев, и я тренер-преподаватель. Я продолжаю выкладывать полезные актуальные видео на различные тематики. Я практик и делюсь только тем, чем пользуюсь сам. Я отлично понимаю свое тело, его реакцию, на различные недуги или заболевания. И хочу этим поделиться и донести до вас, как возможно восстанавливать свое здоровье самостоятельно. Сегодня мы будем говорить про кашель. Кашель может возникнуть в любой момент и в любой обстановке, и мы, как правило, мы говорим, что кашель это из-за вируса, что кашель это кто-то на нас чихнул, что кто-то принес, и я там где-то подхватил. Мы хотим вроде как переложить ответственность за свое тело, за его реакцию на кого-то еще, на каких-то других людей или на обстоятельства и так далее. И начинаем лечить сам кашель. И причина тогда остается. Мы реагируем на следствие вместо того, чтобы понимать, о чем нам тело говорит через эту реакцию. Сегодня я расскажу в общих чертах, образно, как реагировать быстро на кашель без таблеток и микстур. Если вдруг возник кашель в какой-либо обстановке, сидя дома или в компании, следует сразу же себя поймать на этой мысли, когда возник кашель, о чем я сейчас думаю, или о чем я сейчас говорю, или что я хочу сказать, или о чем я хочу заявить, и следует это проговорить. Так как кашель это своего рода подавление внутренних желаний, мы хотим что-то сказать, заявить, поделиться, и в какой-то компании нам это вроде неуместно делать, и возникает кашель, мы подавляем это желание в себе. И вот здесь вот важно это отследить, и хотя бы мысленно это проговорить. Если же мы забудем про это, просто начнем концентрироваться на самом кашле, то тогда причину будет гораздо труднее выявить через какое-то длительное время. Она скроется, она будет продолжать, тело будет продолжать транслировать эту причину, но так как мы про это забыли, перестали об этом думать и переключились на что-то другое, естественно, эта причина потеряется через какое-то время. Вот почему так важно видеть причину реакции своего тела. Я напоминаю вам, если у вас есть недуг или заболевание, записывайтесь на консультацию, на диагностику. Я расскажу, как вернуть свое здоровье самостоятельно, без таблеток, микстур и мазей. Выздороветь возможно, если мы сами хотим этого. В этом видео у меня все. Здоровья вам!